Мометазон в принципе, это препарат, который устраняет симптомы аллергии, но не забывайте, что хотя бы на дней 14-30 его нужно обязательно прокапать в сезонной аллергии, потому что иначе вы эффекта не добьетесь. Вот. Еще вот здесь вот я обращаю ваше внимание, Мамат Рина Адванс. Здесь есть очень удобная такая штучка в составе, называется азилостатин. Он третий справа. Очень интересный компонент. Это, короче, антигистаминный препарат с мометазоном в нос.